Вітаю вас, любі глядачі. Мене звати Анна і ви на каналі Провідник. Дякую всім, хто нас дивиться. Підписуйтесь, натискайте на дзвіночки і обов'язково пишіть коментарі під цим відео. Сьогодні з нами Сергій Кобзар. Я вас вітаю. Доброго времени суток. Сьогодні ми підготували з Сергієм цікаву тему. Розкажіть нам, будь ласка, нашим глядачам, чи є якась взаємодія магії і здоров'я, чи впливає якось магія на здоров'я? Значит, смотрите, влияние магическое полностью и целиком сказывается на здоровье. То есть, грубо говоря, когда есть какая-то внешняя программа, да, назовем ее так, какое-то влияние, оно изначально находится сначала на энергетике человека. Человек может наход... чувствовать себя какие-то недомогания. Э -э ну, сейчас мы говорим о деструктиве. Да, то есть через время оно переходит, это влияние на какую-то определенную область в теле, блокирует там энергетику. Вот это уже более выражено. Больше того, если там заблокирована энергетика в каких-то определенных, скажем так, территориях тела, то находящиеся рядом органы начинают хуже функционировать. И таким образом сказывается на здоровье. Плюс, опять же, определенные зоны у нас отвечают за определенные не только органы, но и определенные социальные проявления. То есть, если взять в целом влияние, то процентов 80 влияний задействованы по двум зонам, то есть солнечное сплетение и паховая зона. То есть если у вас есть какие-то перекрытия, то в этих зонах, то скажем такой момент, солнечное сплетение, оно в социальной жизни перекрывает моменты социального продвижения, то есть дела начинают пробуксовывать или не доходить до логического завершения. Паховая зона отвечает у нас за отношения и за финансы. Теперь следующий момент, как это проявляется на здоровье. Если есть какие-то перекрытия по солнечному сплетению, то в этом случае у мужчин, как правило, могут быть проблемы по сердечку поджелудочной. У женщин часто эндокринная система. Если брать перекрытия по паховой зоне, то э, в здоровье паховая зона у женщин сказывается на гинекологии, иногда желчной почки, но чаще гинекология. А у мужчин сказывается все, что ниже пупка, низ кишечника, желчная простата ноги. То есть вот так вот это то, что проявляется, грубо говоря, именно в моменте э, здоровья. Поэтому, по сути, можно, если есть какие-то влияния, э, сделать самодиагностику. То есть не обязательно вам ходить там делать какие-то, не знаю, там расклады, выливки на ВОЗ. Потому что, как правило, можно попасть на того, кто вам расскажет гораздо хуже ситуацию, чем она есть на самом деле. Плюс не забываем о том, что есть момент того, что людям, склонных к тому, чтобы взять, да придумывать, находить какие-то там непонятные объяснения, еще более непонятным вещам и так далее. Или же наоборот, есть череда событий такая, когда у человека диагноз не могут поставить, или меняется время курс лечения, не помогает, или вылечили здесь, оно на 2 сантиметра правее получилось, аналогично еще хуже, или когда болезнь не соответствует там возрасту, да, то есть, вот эти все моменты э, подталкивают к тому, чтобы сделать диагностику. Но, опять же, диагностировать можно у кого угодно, что угодно, непонятно, что вам там расскажут. Э, поэтому лучше делать диагностику. Как ее сделать? На самом деле, это элементарно просто, тогда вас никто не обманет, и сами себя вы не обманете. То есть, надо отслеживать свое состояние 4 дня до полнования, 4 после. То есть, в эти 8 дней само в учет не берем, потому что в этот период, мы все зависимы. у кого-то там всплески, у кого-то угасание энергии и так далее. То есть берем 4 дня до, 4 после. В эти 8 дней надо отслеживать всего 3 симптома. То есть первый симптом – это состояние э, подавленности, близкое к депрессии. Второй симптом – это состояние болевые или чувство тяжести в солнечном сплетении или в паховой зоне. Э, третий симптом, он чаще у мужчин проявляется, это скопление мелких невезений. Там опоздалось, поломалось… Э, испортилось и так далее, грубо говоря, мелких скоплений в зене, которые ведут так или иначе к недополучению или потере денег. Причем они будут глупые, и их будет много. А если у нас в эти 8 дней есть хотя бы два симптома из этих трех, ну, можно еще списать в одно полнолуние, а списать это на какое-то совпадение. Но если у вас эти ситуации идут циклично каждое полнолуние, можно уже не гадать, не ходить, не делать какие-то расклады, вылепки. Сразу понимаешь, что есть уже деструктивная программа, которую надо убирать. Больше того, если она уже проявилась на физическом теле, на социальных каких-то аспектах, то какие-то варианты, что вас там за три дня воском поотливали, там веником взмахнули, полынью окурили, и вам стало легче, не помогут. То есть это не все варианты работают, когда влияние идет на энергии человека. То есть, ну, как хотите, биополе, аури. А когда она уже укоренилась в физическом теле, заблокировала энергию на, на органах, проявилось в социальной жизни, тут уже требуется полноценная очистка, которая забирает достаточно длительное время. Плюс, как правило, требуется взаимодействие мастера и заказчика. А, можно ли сделать такое перекрытие без внешних влияний, допустим, с помощью самосглаза или самопорчи? Да, можно. То есть, если у вас есть э, накрутки там, по поводу каких-то родовых болезней, или вы там э, были с каким-нибудь человеком, не знаю, там с онкологией, вы начали примерять эту ситуацию на себя. Или же еще, то есть есть массовые случаи, когда у меня э, в моей практике люди включали сами себя. Э, что значит включали? То есть они включали, появлялась программа, да, что есть какие-то события, с ними могут случиться. Момент переживания этой энергии. И, по сути, включался вот этот самозглаз, самопорча. Это реально могло э, вылезти на здоровье. Потом это, в принципе, можно было логически объяснить, что это просто психосоматика. Но, тем не менее, есть момент программы, есть момент влияния, есть последствия. Все. Самосглазый, самопорчи на самом деле, и диагностировать сложнее, и убирать сложнее, потому что, по сути, источником и программы, и энергии является объект, в котором оно же и находится. То есть не какая-то дуся соседка, которая вас там закопала, прикопала, или там насыпала вам что-то. Вот, поэтому взаимосвязь между здоровьем, э, магией и социальными какими-то проявлениями однозначно присутствует. Потому что, ну, опять же, взять ту же паховую зону, то есть очень часто, когда э, делаются, допустим, ритуалы любовной магии, и они сделаны неправильно, как последствия, часто могут быть какие-то проблемы по гинекологии. Или же, когда, допустим, уводили там мужчину, и делалась какая-то жесткая работа, тоже бьет по партнершей, чаще всего, опять же, по гинекологии. Опять же, момент э, финансов. Э, сексуальная денежная энергия находится в одном и том же месте и по свойствам своим схожие. Поэтому тоже надо брать эти моменты разбирать. Потому что бывает, что перекрытия, связанные с финансами, могут вылезти, опять же, в проблемы по здоровью. Поэтому прямая взаимосвязь, она есть, нельзя ее исключать. И обязательно надо применять самодиагностику, потому что иначе ну, вы можете попасть на того, кто вам нагадает гораздо, большую, гораздо худшую ситуацию, чем она у вас по факту есть, включит вас, даст вам дополнительную деструктивную программу, с которой вы будете носиться и раскручивать ее. Це знаєте, коли ти приміряєш ці симптоми, пишеш в гуглі, і тобі вже пишуть, що все три дні і ти вже помреш. Це приблизно таке навіть доживет. Так, так. А от дивіться, це ви говорили про те, що от хтось зробив на вас. А якщо людина робить на когось, на неї це якось впливає, якщо хтось робить порчі чи оці якісь от погані негативні програми, це впливає на її здоров'я. если делается работа правильно с отношениями, с откупами, то есть придерживаются правил, то момента физического, физических последствий не будет. Но мы забываем моменты того, что есть внутренний там какой-то один процент переживаний, да, что а вдруг я все-таки сделала неправильно, а вдруг это как-то лупнется. И вот этот один процент, он всегда может перерасти в сто процентов переживаний, включить э, самосглаз, включить психосоматику и в принципе дать какой-то типа потом сесть и так, человек сказать, блин, это мне пришел откат за то, что я когда-то там делал. То есть, э, к чему веду? Я это часто проговариваю. Прежде чем что-то вы решили заказывать или что-то делать, подумайте, то есть вы, это точно ваше решение или это толкает вас на это какие-то эмоции, там какие-то социальные нормы и так далее. Потому что если у вас останется хотя бы один вот этот процент э, сомнений и даже, я бы сказал, страхов, рано или поздно он вас может полностью поглотить и съесть. И это будет не только моменты переживания, но это может быть здоровье. А если брать чисто техническую часть, то правильно проведенный ритуал последствий иметь не будет. Угу. А навпаки, изменить свое здоровье за допомогою магии можно? Вот такая вот... Можно, но на самом деле есть масса... Масса и можно, но есть масса более простых способов укрепить свое здоровье. Зачем так уходить? То есть... Если брать по укреплению, ну я бы рекомендовал те же медитации, я рекомендовал бы те же, допустим, травяные сборы э, грибы в конце концов. То есть, но ну, э, с магией вы можете опять же, если брать влияние на здоровье, как правило, все сводится к тому, чтобы сбросить какую-то болезнь, да, то есть отойти от чего-то. То есть нету такого, что кто-то делает ритуал там на прирост мышечной массы, допустим, там, или не знаю, на усиление выносливости. Ну, по крайней мере, я запросов таких не слышал. Да? А, как правило, магия – это такая последняя инстанция, то есть решать нерешаемое. Да? То есть, если взять по здоровью, то придут что? Сделать сброс какой-то, да, какой-то болезни, э, убрать какое-то влияние. Э, были у меня запросы, чтобы там э, скинуть лишний вес. То есть человек ну, не хочет там пойти сдать развернутый анализ крови, посмотреть там гормо гормоны, там, да, начать э, физически как-то заниматься да, И пересмотреть свое питание Хочется, в принципе, так же самое жрать как, как и жрал, лежать на диване Но при этом, чтобы было у нас Еще есть это слово «худеть» То есть, хотя слово «худеть» от слова «худо» То есть, уже, mm -hmm. если вы хотите Уже что-то менять, то уже хотя бы говорите «Хочу сбросить вес, там, не знаю Улучшить свою фигуру», то есть, ну не «худеть» «Худеть» от слова «худо» То есть, ну, хотите похудеть, отрежьте себе ногу Сразу минус энное количество килограмм И все Ну, да. ну, знаєте, є, є у нас такі люди, що от простіше е, сходити на кладовище о 12 ночі, е, знайти якісь сльози я не знаю дівственниці чим сісти на дієту і зайнятися спортом. Тому звертається до магії і до якихось таких от ритуалів. Воно нічого не дасть на самом деле, тобто воно не буде. Ну, Если даже брать какие-то ставы и так далее, они направлены на то, чтобы легче пройти этот период. Но ты, если будешь сидеть ровно на попе, ничего не будет. Это как сделать ритуал на полосостояние, лечь на диван и ждать, что свалится сумка с миллионом. Она не свалится. Она может подтянуть, грубо ритуал может подтянуть нужные ситуации нужных людей. Или наоборот отвести от тебя ненужные ситуации нужных людей. Но без твоего участия и взаимодействия ничего не произойдет. Uh -huh. Uh -huh. Еще такое у меня питание выникло. А чи можно вкрасть у кого-то здоровье? Вот я? я вкрала в какой-то людини, забрала собі, и типа у него здоровья нет, а у меня теперь есть. Таке можно? Ну, на самом деле, кратники на финансы есть, там, допустим, на какую-то удачу, допустим, mm -hmm. тоже есть. И момент того, что стягивается здоровье, идет как побочка. Потому что когда делается ритуал, мы же правильно пьем по какой-то определенной зоне. И, естественно, автоматом получается, что стягивая э, какие-то, там, не знаю, ту же удачу, допустим, или те же финансы, мы наносим урон по здоровью. Но это значит, что мы забираем себе. Вот. В магии, как правило, все сводится к тому, что если есть какая-то проблема по здоровью, то люди стараются ее, как бы, перебросить, да, на кого-то, э, стянуть. Ну, если у тебя, там, не знаю, э, разлагается какой-то урон, вряд ли ты его стянешь с кого-то, чтобы он у тебя там стал, то есть ты можешь с помощью магии оттянуть финальную точку, да, э, э, скажем так, у себя, да, это можно, но так, чтобы даже нету таких запросов на самом деле. Э, больше того, тут же момент еще мы так плавно сейчас идем в кратники, потому что у крадников есть же побочка, то есть ты когда делаешь крадник, ты можешь взять украсть там удачу, в те же финансы, еще там не знаю, там женская часть не важно, но ты вместе с этим ворующие моменты каких-то кармических отработок. То есть всегда есть тыльная сторона. Почему э, действующие практики себе в кратнике никогда делать не будут? Потому что ты можешь украсть финансы, но при этом выяснится, что человек пока заработал этот капитал, там оставил печенку с зубами, да, грубо говоря, там, или осталась отнош... эта женщина, сейчас ну, вот социально успешная, она, на без отношений, да, ну вот у нее там украли, взяли вроде бы что-то, то есть нету, это первая побочка, вторая побочка от кратников, это то, что как только ты украл у кого-то твой ресурс в этом направлении перекрывается, и по факту ты становишься, ну, таким наркоманчиком, то есть тебе получается, надо будет все время воровать, потому что твоего бензина у тебя не будет, и она будет бегать и вот где-то все время сливать. Все, то есть, поэтому как бы практики себе, как правило, не делают какие-то кратные. <связывая> интересно, потому что я чула, что там э, крадут, например, красу, или молодость там у девчат, э, ну, финансы-то, понятно, как-то такая, а вот э, самое про здоровье... делается, делается стяг, э, есть такое, когда, допустим, делается стяг судьбы, э, можно сделать стяг молодости, да, то есть ты как бы типа воруешь. Но опять же, вместе с этим есть определенные побочки, которые больше того даже сам практик, кто он будет делать эту работу. Оних не увидят, тому що вони можуть бути не сейчас, і їм можуть бути з гадами. Як завжди, на самому цікавому місці. Але ми працюємо в таких реаліях, коли вирибається світло, або в мене, або у наших гостей, і мобільний інтернет не працює, тож я сподіваюся на ваше розуміння. Так, значить, по поводу того, що, допустим, стягивают, берут там красоту, молодость і так далі. Тож часто буває так, що, допустим, это взяли, сделали. а момент последствий в принципе даже тот практик, который делает эту работу, он может не видеть, потому что допустим сейчас это молодая красивая здоровая девушка, у нее там что-то стянули, а по факту выясняется так, что допустим через пять лет ее именно из-за того, что она там не знаю мисс какой-то город ее взяли и убили, да, то есть или там кислотой облили, или обокрали, то есть вот эти моменты они могут быть стянуты вместе с этим стягом, поэтому вот эти Ігри зі здоров'ям, з кратниками і так далі, я, ну, скажем так, категоричні протіпи не рекомендую. Угу. А от скажіть, сила слова впливає, от кажуть, що не можна казати на здоров'я, коли там, ти кажеш дякую людині, і вона відповідає тобі на здоров'я. Що ніколи не можна такого говорити, бо ти як наче віддаєш своє здоров'я. Я не думаю, що даєш, але момент ціли слово однозначно є, тому що. Мы привыкли, допустим, э, сила слова в молитве, да, типа она имеет вес. Там то, что там э, есть какие-то слова в медитации, в гипнозе, мы понимаем, да. Момент э, заговора, да, какого-то заклинания, тоже сила слова присутствует. Но в повседневной жизни мы можем выкидывать кучу ненужных э, словосочетаний, которые несут деструктив, да. Допустим, э, ну из такого, что, допустим, ну, часто у нас есть, употребление спасибо. Да, то есть по сути в корне «спаси тебя Бог и смотря какая ситуация это звучит практически как проклен Да в каких-то определенных моментах да то есть никто не говорит Ну мало есть кто говорит благодарю да то есть благодарю тебе да? mm -hmm. то есть э, идет как бы типа энергообмен. или то, то же слово Да «худо» да, в корне mm -hmm. э, или допустим часто есть когда есть какие-то травы и так далее говорят Да куда уже хуже но это звучит как запрос, ребята, куда уже хуже. Окей, мы сейчас тебе покажем, как оно может быть еще хуже. Вот. То есть и таких у нас очень много есть паразитов, которые мы, во-первых, подсознательно выпускаем, да, то есть мы не контролируем их. А второе, часто в эмоциональном каком-то порыве, то есть, по сути, запускаем какие-то программы. Поэтому сила слова по-любому -по ну, присутствует, то есть она работает, она есть. И еще, если э, мы говорим про здоровье, когда чихаешь, э... Я чула, що не можна казати будь здоров, треба говорити здоров'я. Ну бо, типу, так ти бажаєш здоров'я прямо зараз, а коли ти кажеш будь здоров, це колись там в ніаби зрівом будущем, так би мовити. Такі цікаві у нас є. І ще не можна ніколи казати останній це треба там крайній є, трені. Опять же, нам надо отматывать назад и, и вспоминать, что, допустим, раньше говорили «здравие», да, то есть и в этом смысла есть больше. На самом деле у нас таких подмен очень много, да, допустим, тот же э, врач и лекарь, да, лекарь mm -hmm. лечит, врач врачует, то есть ну, как бы… И у нас много, то есть, таких есть подмен. Вот, поэтому как бы, да, но… Э, как бы сказать, я рекомендую, на самом деле, отслеживать то, что вы говорите, да, и в каком… Форматі ви це говорите? з якими емоціями, не це насправді дуже, складно, це дуже кропотлива робота над собою, а у нас, як, би, як правило, люди самі над собою працювати не люблять. Це <рес> точно. А ще є дуже погана прикмета, я згадала, от що пов'язано зі здоров'ям, коли зупиняється годинник в домі, то це обов'язково хтось захворіє або хтось помре. І коли якісь побутові речі, от які, якась побутова техніка постійно ламається, це якось пов'язано з тими ж там поробками чи з чимось таким. Чего и да, случилось? и нет. Если отталкиваться от того, что у вас остановился, остановились часы или там сломался кухонный комбайн, и обязательно кто-то заболеет и умрет, нет. Ну, как пример, у меня в офисе вот уже часы стоят, ну, годика полтора, так, лень батарейку поменять. Никто там не умер, да, там есть какие-то духи, там есть куча атрибутики, связанная со смертью, но тем не менее. А вот момент того, что человек, допустим, э -э -э заболел, умер да, то есть э, и вот эта энергия повлияла на эту оболочку, то есть, да, допустим, на электро какой-то прибор или на часы, такое, да, возможно, то есть я верю в то, что, допустим, в момент вот этого излучения, вот этой вот энергетики может действительно сломать или электроприбор, или там остановить часы. Но нам свойственно отматывать наоборот, да, то есть там, проще связать остановку часов со смертью, нежели смерть с остановкой часов, да, грубо говоря. И, ну, как бы есть такое сплошь и рядом, то есть так верю, а то, что там ну, есть такая примета, что очень плохо, когда там залетела птица в дом. У меня в дымоход, не в дымоход, а в вентиляцию шахту два раза залетала сыч, то есть стебной. То есть это маленькая сова, поверьте, эта зараза летает абсолютно бесшумно. Ты просто понимаешь, что что-то есть в доме, но ты его сразу не видишь. Она перемещается очень, ну, вообще, то есть просто взмах крыльев создает такой легкий сквозняк, все, не более того. Больше того, вот их маленькой слепой хрени, размах крыльев, дай боже. То есть они у нее там складываются чуть ли не в четверо. Вот. Ну, тоже, то есть, ну... А больше того, это же маленькая зараза, она ночью кричит, такое ощущение, что э, маленький ребенок, и вот его там, не знаю, четвертуют. То есть вот mm -hmm. просто истерический крик. А по факту это вот она там призыв какой-то там на охоту делает. Все. То есть, Я yeah, ну, марла надо марла. всегда логику. Я нікого страшно боюся, я не дивилася всяких оцих фільмів-жахів. Якби зі мною таке сталося, я б з'їхала з цієї квартири. Бо одразу ж ти що думаєш, все привиди, якісь духи. Ну, Хто ж подумає про реальність, ти одразу якусь містику шукаєш. Я сторонник, завжди сідання наоборот, Спочатку питатися логічно все об'яснити, от коли логіка вже сламалася там. сдалась, уже тогда, ну, конечно, уже все, то есть уже тяжковато. То есть, почему так? Потому что если уходить все время наоборот в мистику, то утратить чувство реальности очень-очень на самом деле легко. Я скажу, что в нашей повседневной жизни очень много есть людей, которые давно утратили чувство реальности, и сказать, что они от этого стали счастливее, я бы не сказал. Mm -hmm. На жаль, на жаль, тому я зараз займаюся тим, що беру якісь забобони і намагаюся з майстрами розібрати, звідки це взялося, і що це все так не працює, і працює лише те, що ти сам собі придумав. Якщо ти в це віриш, якщо ти посилаєш цю енергетику туди, то обов'язково це й станеться. Ну, на самом деле, э, момент кота, да, то есть то есть тоже многие там, вот кошка перешла там влево-направо, справа-налево. По факту кот просто и шел, он где-то там и шел, все. Или мой любимый вот этот момент, он связан опять же с работой, там есть ритуалы, где требуется, чтобы человек там в конце или в начале сходил в церковь, Ритуалы у меня месячные, нельзя же в церковь. Угу. Ты же думаешь, бляха-муха, но уже 21 век. А по факту все на самом деле там просто, то есть, э, не знаю, знаете, не знаете. Давайте расскажем, а может кто-то из не знает. Ну, на самом деле все просто, то есть в старых церквях были мазанные полы, то есть глиняные полы давным-давно, и прокладок не было. То есть если туда и шли с месячными, они пачкали этот пол. Все, всего-навсего. Сейчас есть прокладки, сейчас полы, которые, ну, короче... Взаимосвязи с тем, что, ну, включили даже уже просто логику. Если тебя уже создали, если такой христианин великий, веришь так все и так далее. Ну, раз тебя создал Бог, скорее всего, ну, не дьявол же, да? Ну, наверное, этот момент предусмотрели там с церковью совсем, да? То есть э, все, то есть, ну, ходим. То есть э, только вот из-за этого проблема. Но оно как бы вот не свойство с тех времен, но до сих пор нанесется, что вот это какая-то грязная. То есть, ну, в чем грязь? То есть, ну... Через какое-то время там же родится ребенок, и это как бы уже как бы не, не, совсем вроде как бы грязно, уже и больше чудо как бы сразу раз и все. Ну, от зараз, знаете, как это говорят, что если у тебя же пошли месячные, значит, ты не завагитнила, значит, ты не выполнила свою функцию женщины, але ж, алло, у нас сколько, с 13 до 60, сколько же я маю рожать тих детей? Как-то mm так -hmm. воно так. Незрозумимо. Это как бы, опять же, это все зависит от э, территориальной привязанности и религиозной. Угу. И на самом деле очень много забонов и ограничений с этим связаны. То есть самый ну, момент потребления еды, да, то есть то, что у нас там свинина в порядке, вещей взять мусульманскую страну, это будет не очень. А, взять там, сожрать, допустим, пачку тараканов, да, для нас это фе и страшно, а где-то это деликатес, где-то многоженство это норма, а для нас это отступление вообще, то есть от каких-то социальных, опять же, норм, да. И момент вступления в отношения, момент, когда кто должен родить, вот даже сейчас взять э, момент того, что в Европе норма считается, что женщина там 38 или 40 родила, или 43, 45. А у нас это все старородящее, она уже после 30, это уже она чуть ли не пенсионерка, то есть уже все, то есть ну, это что-то мега-страшное. И таких моментов очень много, и они все равно имеют привязку к религии и к территории, то есть их ну, много, сплошь рядом, то есть просто надо в этом копаться. І тоді ну, не буде нанітання ситуації з пошадом. Я з вами згодна. І оці всі забобони і всі вірування. Я вважаю, якщо це щось позитивне, тоді ми віримо. Якщо щось негативне, то ми все це спростовуємо і знаходимо якесь інше пояснення. Я живу по такому принципу. Я розової поні, і вони всі бігають вокруг радуги. Ні, ні, я в приміти не вірю, але якщо це зв'язано з деньгами, то я вірю. Отак от. Так от. Якщо, це, ага. якщо це до мене якось притягне гроші, будь ласка. Я буду пити каву. Хочу говоря, ліва рука, якщо чешиться, ми її не будемо, ми будемо чухати його в кармані. Так, так, так. І тоді можливо. До речі, у мене ліва долоня завжди чухається перед зарплатою моєю і чоловіка. Завжди. Тому я в це вірю. то ш, э, такие цекави забубоны у нас и цикавые. Не, но оно есть какие-то может срабан... Мне кажется, опять же они работают есть моменты того что есть все одно информационное поле если закидывается такая какая-то программа если эту программу качает энное количество людей по сути создается уже определенный грегор от эгрегор грегор будет работать то есть но ну, он будет работать э, ну, как бы да но есть все равно должна быть какая-то где-то взаимосвязь, и плюс нельзя уходить вообще во все. То есть есть то, что не принадлежит вам, это примета, она не имеет с вами пересечения. Не нужно пытаться ее как-то подпитать. Полностью с вами сгодна. Так что, дорогие друзья, пишите свои вопросы, комментарии, в какие бобоны и прикметы вы верите, и что они работают, очень интересно почитать. І я всім бажаю, щоб з вами не ставалося ніяких поганих подій, лише все хороше і вірте в те, що все буде добре. Я вам дуже дякую. Я думаю, ця, ця наша передача була цікава для наших глядачів. Ми працюємо з вами в дуже таких умовах. Я без світла, ви без світла. Але нічого, страшного. нічого переживемо і це. Зато у нас за одне відео дві зміни да, да. Сергій переїхав в інше місце, я пере... переїхала в іншу кімнату. Все, на цьому я з вами прощаюся. Дякую за ефір і до побачення. До побачення.